начинаем с вами нашу работу по составлению модели взаимодействия с субъектов образовательного пространства при форме, в формировании экономического опыта наших дошкольников. Первый вопрос. Назовите мне субъекты образовательного процесса и какова их роль в этом процессе? Судья, я уже я считаю, что самым главным и самым первым субъектом а, являются родители, так как их целью является первыми заложить вот эти вот самые главные зернышки моральности, а, трудолюбия и умения выходить в любой ситуации как, бы, как, как нужно. То есть субъект, да. родители. Да? Родители первые. Хорошо. Субъектом. Ищу. А я считаю, что следующим субъектом, ну, одним из субъектов э, этого процесса является педагог. Я считаю, что он тоже является мужем, несет основную как бы, роль, потому что он не только изучает ту проблему, которую нужно, но еще он обучает этой проблеме не только детей, но и родителей. То есть в зависимости от того, как правильно и точно он научит родителей, они смогут в дальнейшем дома у себя развивать, это, развивать все нужные необходимые качества у своих детей. Хорошо, у нас есть два субъекта. Ну, и и третий субъект, и это, естественно, дети, дети, дети да, вокруг да. которого весь процесс и строится. Дети, они как губка, они впитывают все то, что вкладываем, да вкладываем родители, вкладывают и то, что естественно донесет информацию э, педагог да. до родителей и научит ребенка. Хорошо. Да. Если может еще чуть-чуть подарилась, значит, мы с вами назвали три субъекта, да? Это... Родители, педагоги. Еще есть субъекты, как вы считаете? Самые основные субъекты, да? А скажите мне тогда вот такой вопрос. А как вы думаете, а кто важнее из этих субъектов? Родители. родители. А я считаю, что они не а они Мнение Алины Алексеевны слушаем. Сразу чего? У нее есть свое мнение. Ну правильно, родители как бы пример для детей, а мы уже помогаем им, наставляем их. Хорошо, какое еще есть мнение по этому поводу? А может быть и не по этому. Мне кажется, они целостны втроем, потому что дополняют друг друга. Сяпанной, и сцене, и, да, я, и, я вообще и удивлена, так что сказали родители у нас самые главные. Ребята, мы работаем в детском саду, для чего мы здесь работаем, для кого мы работаем? Для работаем для детей, и все, что мы, вся наша работа направлена в первую очередь на ребенка. Чтобы научить ребенка, мы обучаем родителей, тех родителей, которые привели нам этого ребенка, Я бы вам Поставила вот, ну все они равноправны, но вот в центре я бы поставила ребенка, потому что именно воздействие и педагогов, и родителей в первую очередь на него. Это наша чата. Хорошо, ребенок у нас главный. Ну я бы сказала, что да. Закончив наше обсуждение. Я предлагаю построить равнобедренный треугольник что процессы, э, субъекты как бы и равны между собой, но а вершиной вы этого треугольника равнобедренного кто будет? Ребенок. Ребенок. Согласна, да? Итак, у нас будет ребенок как субъект, родители как субъект и как субъект педагог. Первое задание команды будет такое. Для того, чтобы начать процесс взаимодействия, Процесс обучения каждый из нас должен правильно оперировать понятия экономические и правильно давать им определения. Сейчас будет такое задание. У вас на компьютерах даны экономические понятия, пять экономических понятий. К ним дано 15 правильных и неправильных определений. Вы в команде должны найти правильное определение каждому из понятий. Если вы найдете правильно, значит вы услышите звук компьютера. Это будут сладкие. Настроили компьютер? Если у всех Начинайте. Можно обсуждать и спорить. что у вас что-то не было. Я начну. Назовите понятие, которым вы дали определение. Какие у вас были понятия? Были понятия ярмарка, что такое семейный доход, семейный бюджет, розничная торговля, банкротство. Гривна, у вас какие понятия были? Потребности, товар, магазин, товар, торговля, если регулярно Хорошо, Ева, у вас какие были понятия? Предприниматель, аукцион. Ну и давайте теперь для эффективности этой работы Каждая из команд задаст в сидящей команде вопрос по определению понятия. Ну, начнем с доллара, они первые закончили. Давайте гримми. Гримно слушайте вопрос. Скажите, пожалуйста, что такое реклама? Это информация о товаре, вот товара, услуге или чем-то еще, что раскрывает его возможности и фрукты. Ну, что это и что и такое распродажа? Ой, распродажа да, – это, сезон... это сезонное явление, что? где продаются товары по сниженным ценам. за Гривна, у вас какое задание? Формы работы педагогов с родителями. У нас Добрый. форма работы педагогов с детьми. Евро ваши. Пересидеть. Хорошо. Ольга Викторовна, я попрошу вас озвучить. У вас были формы работы с родителями. Педагогов, формы работы педагогов с родителями. Слушайте внимательно, может быть, у вас будет дополнение. Ну, мы такие формы работы взяли, как анкетирование, беседы, консультации, папки передвижки, родительские собрания, совместные праздники, ярмарки, доски, развлечения, КВН, -ы совместная продуктивная деятельность, любая. То есть, это проводили. Да. Да. Так, обмен опытом родители друг с другом, имеется в виду педагогов с родителями, справочное бюро для родителей, родительские уголки и также газеты. Ну, мы, так, новости, но мы это там... не Ольга Викторовна, прикрепляйте. Да, это работает педагоги с Да. Значит, да, да, да. Да. Продолжаем. Да, у нас формы работы педагогов с детьми. Это и беседы, это и наши занятия, которые мы проводим. Это различные экскурсии, различные игры, начиная с дидактических, ситуативные, игры-стратегии, э, сюжетно-ролевые игры, -стратегии, сюжетно -ролевые игры э, с экономическим уклоном, творческие задания продуктивная деятельность. Также здесь идет драматизация, то есть мы можем какие-то сказки ставить, решение проблемных ситуаций, а также сюда все, что относится к конкурсы, КВН, ярмарки, праздники, которые мы проводим совместно с всеми детьми. Мало ли что. Ребенку нужно выделить деньги на приобретение, предположим, какой-то игрушки. Потом домашние поручения. То есть домашние поручения тоже могут быть различного плана и вести в себе экономическую цель. Посещение сферы услуг. То же самое, парикмахерской, врачешная, может быть еще что-нибудь. На на смотрите, какая у нас с вами вырисовывается модель взаимодействия по экономическому воспитанию. Чтобы вы не писали, я подготовила вам, какие результаты можно у детей сформировать. Но здесь есть правильные и есть неправильные. Вы, пожалуйста, не торопитесь, потому что очень тонкая грань есть между правильным и неправильным ответом. Обсудите и потом представите нам. Мы считаем, что нам подходит, иметь интерес к экономическим знаниям различных вот, в различных видах деятельности. видами деятельности мы экономим. Интерес, у детей развивать интерес ко всем видам экономической деятельности. Согласны? Да. Имеет знания о деньгах, их разнообразии, мере стоимости. Знает правила экономии в их использовании. Согласна. Оперируют знаниями о людях разных профессий, положительно относятся к трудовой деятельности. Хорошо. Какие вы не выбрали? Мы не выбрали манипулирование родителями, что зачастую бывает в нашей современной жизни. Так, мы вы выбрали такие. Имеет представление о торговых центрах и сфере услуг. Владеют знаниями про места изготовления предметов, которыми являются товары. Владеют элементарными знаниями и практическими умениями. Отношений. Что вы не выбрали? Мы не выбрали такое качество, что ребенок ставит свои интересы выше других. То есть эгоиста мы стараемся не воспитывать. Итак, мы с вами построили модель взаимодействия всех субъектов образовательного процесса. определили субъекта, формы работы и ожидаемые результаты.